Короче, наконец-то отсюда добрался. Санта-Барбара. Здесь и проходит Full House Conf. Кажется, куда-то сюда, все шли сюда. Вот она, Санта-Барбара. А вот и все ребята. Через 10 минут начинается пати. Так что идем. Все, я, короче, здесь, скоро подъедет клип. Не знаю, будем проходить, только где здесь гардероб? Короче, смотрите. Меня не хотят забирать сумку, чтобы повезти в гардероб, поэтому я сейчас попробую такой вариант, чтобы запихнуть сумку в рукав и повесить ее в гардероб. Вот так. На канал. Моя сумка висит в рукаве. Пойдемте, будем со всеми знакомиться. Халявный алкоголь. Пойдемте хоть посмотрим, что здесь как-то тесно и глупо. Эксклюзивный коктейль для меня — это сок. Все остальное здесь абсолютно бесплатно. Оба. Пока что игровая зона не работает, но через минут 15 она откроется. Стоим здесь. Пойдем поиграем в покер. Я вчера не играл, но сегодня поиграю. Все, пойдем наверх. Что-то, по-моему, там очередь. Все поднимаемся наверх. Теперь надо найти, где, короче, фишки обменять. Здесь подпольное казино. Ладно, пойдем поищем. Давайте попытаем удачу. Интересно, здесь как удачи казино нельзя снимать? Или можно? Наверное, можно. Да, хорошо вышел с плюсом. Я все просрал. Друзья, внимание! Мест уже нету играть. Но чтобы понимать о том, какие просрал. у каких предварительных победителей уже есть, Мест не мы осталось, надо посмотрим места на выбивать. таблицу предварительных победителей. Сейчас посмотрим. Предварительный победитель у нас. 26 очков, самое большое пока что. 26 купюр. Далее следует Это много на самом деле. Главный приз здесь MacBook Pro. И второе, третье, четвертое место — это, короче, депозиты от Покердома. Александр Бричкин, 12. Выйдем сюда, здесь получше слышно. Друзья, это показатели, что... А тут что-то слишком громко. Сейчас подъедет через полчаса клип примерно. Не знаю, надо посмотреть, где там кальяны. И взять кальян тоже. Я просто сниму этот бар. Здесь этот бар абсолютно бесплатно. Ну, на таких вечеринках я еще не был. Но, скорее всего, не последний. Мы также есть информация для обладателей черных бейджиков, черных браслетов. И хотел бы здесь добавить черных карт. Но с картами у покойника. Слушай, девочки, ребят. В общем, у нас работает зона караоке на этажом выше. Поэтому, если вы выпьете, вы можете петь свои Я не песни. буду иметь. Так что имейте в виду, у нас работает караоке. Зона для VIP-гостей. Full House Party. На втором этаже собрались любители кальянов. В Питере уже немножко темнеет, 11 часов. Почти 11:30 даже, наверное. Я не знаю, сколько времени на самом деле. Нет, здесь прохладно. В отель время 2 часа ночи. Все разошлись. Кто куда, я спать. До ближайшего отеля по ночному Питеру. Блин, да не так уж много здесь людей. Смотрите, меньше, чем у нас ночью гуляет. Ну, хотя сегодня у нас будний день. На этом мое путешествие заканчивается. Вот поезд, в который я сейчас сяду. Все же получил очень много знакомств новых, собрал все контакты, поговорил со всеми, пообещали помочь. Так что все прошло очень успешно, все прошло очень круто. Буду на следующих вечеринках обязательно.
вы, наверное, уже поняли по Корсуну, сейчас я нахожусь в Казани. Через 3 часа примерно буду дома, осталось только найти машину. Что ж, поездка прошла успешно, все хорошо. Да, я приехал в Челны, я уже в Челнах. Хочу подытожить мою встречу в Питере. Ну, во-первых, это было мега круто, и самое главное, это было полезно, хоть и я потратил деньги на проезд, все остальное было бесплатно, но очень много полезных знакомств, очень много связей, дали контакты с кем-то, просто сейчас общаемся, да, кто-то даже очень хорошо помог мне. И еще одно из таких преимуществ, это то, что ты заряжаешься там, потому что видишь на вечеринке каждый второй миллионер. Есть 19-летние парни, 22-летние парни, да, моего возраста, которые уже добились намного больше, поэтому это очень хорошо заряжает, так что это было не зря.